Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу Ютуб в ефірі ТБ» Програма Тема дня, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб. Сьогодні ми будемо говорити про проблемні переговори з міжнародними кредиторами і ідею кабміну про отримання права сплати зовнішніх боргів. в цій темі нам допоможе виконавчий директор фонду Блейзера в Україні Олег Устенко. Добрий вечір. Здравствуйте. дякую, що завітали. вітали. Що ж, сьогодні в Верховній Раді. України прийняли законопроект, запропонований Кабміном, який дозволить уряду скористатися правом мораторію на виплату боргів зовнішнім кредиторам. В уряді пояснюють, що таке рішення пов'язане з відсутністю прогресу у переговорах з міжнародними кредиторами щодо реструктуризації зовнішнього боргу. Чи зможе Україна домовитися з кредиторами, зважаючи на такий новий законопроект? Вообще мое понимание ситуации состоит в том, что учитывая то, что Верховная Рада проголосовала уже за этот законопроект, который подавали из Кабинета министров, это решенный вопрос. Все же надо понимать, что это не совсем цивилизованный способ решения подобного рода вопросов. Надо понимать, что после этого шага последует целый ряд последствий. Первое последствие для рынка уже захлопнутся любые возможности заимствования на внешних рынках капитала. Второе последствие состоит в том, что Украина будет сейчас находиться в ситуации, когда любого рода бюджетные вызовы надо будет пытаться решать самостоятельно. Это означает, что дефицит государственного бюджета, который по результатам 2015 года должен был бы находиться в отметке около 9% ВВП, будет крайне сложно фондировать. И основное, почему будет крайне сложно фондировать, потому что мы не в состоянии будем выйти на вот внешний рынок заимствования капитала. раз не можем туда выйти, значит остается альтернатива либо увеличить инфляцию, либо пытаться проводить приватизацию при этом активно и быстро, но пометуя, что приватизация временно гасит дыры, перекрывает дыры, но не решает вопросы системно. И третье, надо понимать, что вот при таком раскладе новый вызов состоит в том, что надо будет пытаться снижать, немедленно и резко снижать дефицит государственного бюджета уходить с отметки в 9% ВВП до гораздо более низких отметок. Я не хочу сказать сразу же выход на мастрийские критерии 4% ВВП э, дефицит, но, скажем, спуститься до отметки 5% было бы совершенно благоразумно при такой ситуации. Следующее немедленное последствие будет состоять в том, что э, частный сектор, который на руках имеет больше, чем 100 миллиардов долларов внешнего долга, э, с гораздо с большими сложностями сможет решить вопрос, связанный э, с рефинансированием своего долга до сих пор ему это удавалось более-менее неплохо. Даже по началу этого года были проблемы, но более-менее они разрешались. Сейчас для них это означает, что попытаться уговорить своих собственных кредиторов частного сектора будет крайне сложно, крайне сложно. А это означает, что либо усилится давление на гривну, потому что им надо возвращать не гривны, а доллары за или Евро за пределами нашей страны это внешний долг, и это усиление давления может означать эм, такой вот то, что называется спиловер эффект на всех, да, такой эффект, который разойдется на всех. И тоже э, надо понимать, что вот при таком раскладе э, надо не исключать серии корпоративных дефолтов. Те, которые не смогут реструктуризировать свои долги, им придется объявлять э, серьезную серию дефолтов. Что касается другой плоскости, которую тоже надо анализировать и надо понимать, э, речь идет по поводу э, тех кредиторов, которые или инвесторов, э, которые вкладывали свои деньги э, в ценные бумаги государства Украины. Речь идет по поводу европейских бандов, вот реструктуризация с которыми вроде бы и толкнула кабинет министров на подобного рода шаг. С одной стороны, мы усилили давление на них. То есть, если, насколько я понимаю, президент не подпишет этот закон, он так и не вступит в силу. Понятно, что это дополнительная карта, которая играется украинской стороной и может быть тогда правильно играется в виде давления, которое будет оказано на инвесторов ценные бумаги. Аналогичную карту играла в свое время Кипр. Не могу сказать, что это увенчалось абсолютным успехом, но эта карта игралась кипрским правительством тоже и кипрским парламентом тоже. Я бы это не карта, которая игралась в Греции. Греция была другая ситуация. Я бы сказал, что вот подобного рода ситуация означает, что следующее важное и, может быть, тогда позитивное последствие для украинцев состоит в том, что выхода нет никакого другого, как активизировать реформы в стране. Без реформ, к сожалению, я боюсь, будет крайне сложно объяснять, почему подобного рода шаги были приняты. Как минимум, надо попытаться немедленно либерализировать бизнес, не выдерживая те параметры, которые были заложены в меморандум с Международным валютным фондом на снижение, например, на определенное количество, около 20 лицензий, а реальное проведение быстрое и широкомасштабное регуляторное гильдии более активная переход в более активную фазу реформирования судебной системы Украины, более активная фаза проведения реформы системы государственного управления, то есть изменения надо будет тогда делать сейчас на гораздо более а високої скорості, чим казалось, можна собі дозволити там неделю или місяць назад. А в будь-якому випадку, ще раз просто повторюсь, що сейчас буде виставлено по Україні фішка, технічний дефолт, якщо президент підпише цей закон. Дуже цікаво, на вашу думку, у чому причина цього млявого переговорного процесу з міжнародними кредиторами? кредитори і Україна два центри. В данном случае каждый играет свою собственную игру и каждый по-своему мотивирован. Украина, понятно, мотивирована тем, что нам надо продолжить сотрудничество с Международным валютным фондом. Украина мотивирована тем, что без сотрудничества с Международным валютным фондом в зоне риска окажутся все другие программы финансирования Украины, кредитования Украины. Потому что фактически большая часть, львиная доля из них идет в привязке к наличию или отсутствие программы с МВФ надо осознанно идти и понимать это, осознанно идти на этот риск и понимать его. Я бы сказал, что здесь дополнительно Украина находится в таком вот под временным давлением, потому что в середине июня должно быть принято решение Международным валютным фондом о том, дать второй транш или не дать второй транш по вот этой существующей сейчас программе расширенного финансирования украинской экономики. Украина очень толково предложила три направления по которым пытается вести переговоры первое увеличение срока обращения вот этих долговых расписок своих собственных второе пыталась уменьшить процент который платится по этим долговым распискам и третье то что украина пыталась сделать это сделать то что называется хрк да, сократить объем бонда который то что называется пар что на бонде написано так вот меньше должно было идти на выплату в конечный период времени. Это понимает та сторона, которая находится э, там, в красивом кабинете в Лондоне, Франкфурте, Париже или Нью-Йорке. Они это очень четко понимают. И они понимают, что Украина находится под временным давлением. И пытаются играть точно таким же образом, но не симметрично получается, а асимметрично вот тем действиям, которые делает Украина. Украина пытается как можно быстрее решить вопрос. Они пытаются как можно на более длительный период времени затянуть решение этого вопроса, Надеюсь, что они могут обеспечить так называемую мягкую реструктуризацию, которая для них болезненна, но не так болезненна, как, скажем, жесткая, э, жесткая реструктуризация. А кто сам из тех, кто бандами, саботует процесс э, Я бы сказал так, что, насколько мы все видим из информационного международного поля, э, идут переговоры прежде всего с Франклин Темплтон. У них находится на руках 8 миллиардов из тех 18 миллиардов долларов, которые вообще, как европейские банды, находятся на международном рынке. 3 миллиарда мы знаем, что находятся в руках Российской Федерации. Остальные а, вот а Другие 7 миллиардов они могут быть совершенно распорошенными. И, насколько я понимаю, один из больших, одно из больших переживаний, которые есть в офисе министра финансов и в офисе премьера министра Украины, состоит в том, что до сих пор не идентифицировались самостоятельно владельцы вот этих 7 миллиардов долларов не фрэнклин темплтон и не российского происхождения они это странно потому что обычно самоидентификация происходит быстро представьте себе ситуацию что у вас есть деньги в банке 1000 долларов или 1000 гривен все что угодно и вы знаете что может быть сокращено тело вашего депозита с, там с тысячи существующих до 700 неважно Долларов или э, гривен. Конечно, а может э, ими владеть околочные крывянки Украины. Ну, могут быть совершенно различные варианты, э, от того, что ими может владеть бывшие руководители государства э, до того, что они могут быть, находиться в руках текущих политических элит, они могут находиться в руках то, что называется, украинские олигархи. Они могут находиться в конце концов у совершенно э, таких неожиданных третьих лиц. Э, потому что первоначально размещение шло на. На первичном рынке потом э, кто-то покупал кто-то продавал э, их пытались сбрасывать достаточно быстро потому что если вы сейчас посмотрите э, на рынок вы увидите что за один доллар украинских облигаций не дают больше 50 центов и поэтому многие кто были не крупными держателями э, может быть пытались их уже продать то есть они перекочевали не с одних и даже не с двух рук они уже могли кочевать на рынке э, достаточно давно проблема круп Крупных держателей состоит в том что крупный держатель не может взять эти все деньги и одновременно выбросить их на рынок потому что когда ты выбрасываешь подобного рода ценные бумаги это уж точно не трипл-эй бумаги которые сейчас по 50 центов и 50 центов не дают но если ты выбросишь вот такого рода сумму на рынок ты просто обвалишь рынок не факт что тебе дадут 20 или 25 центов за 1 доллар этих обязательств. Знаете, у вот тебя идея мораторию в кабмину что она выникла после того Як після вчорашнього підписання із США ці гарантії на кредит, може звідти ноги ростуть? Вчорашнє підписання соглашення з правительством Соединенных Штатов Америки, абсолютно очевидно, это позитивный сигнал. Позитивный по целому ряду причин. Во-первых, он показывает, он символичный, он показывает поддержку Украине, которую можно получить от Соединенных Штатов Америки. Во-вторых, это все-таки кредитные гарантии, то есть это даже не живые деньги, это кредитные гарантии. В прошлый раз под 1 миллиард долларов кредитных гарантий Украина от правительства Соединенных Штатов Америки Украина могла разместить свои ценные бумаги магии под ä, два ä и 88%. Сотых процента. Это не бывало дешевое размещение для государства Украины. Никогда так дешево Украина не размещалась даже в самые хорошие свои времена, когда могла разместиться, там, скажем, под 6,7% годовых. 2,88% – это премиальные. Но это 2,88% не которые дают Украине. Это те 2,88%, которые дают правительству Соединенных Штатов Америки, потому что оно стоит за спиной Украины, и оно гарантирует возврат этих средств. С одной стороны, Штаты не дали живых денег. С другой стороны, они подписались э, за гарантии возврата этих средств. Поэтому следующее размещение, вот, которое будет по вот этому одному миллиарду долларов гарантии от правительства штатов, которое на этой неделе было подписано, оно не будет более дорогим или будет находиться приблизительно в таких же пределах до 3%. Я, кстати, заметил бы, что это настолько дешево для Украины, что это даже дешевле, чем деньги, которые Украина получает от международного валютного фонда. Это позитивный сигнал, однозначно. Сказать, что Украина вдруг согласна на подобного рода шаг, если связывать события Верховной Рады по голосование по введению моратория на обслуживание нашего внешнего долга, связано со вчерашними действиями по подписанию соглашения с Соединенными Штатами Америки я бы не стал, потому что суммы неравнозначны. Во-первых, правительство Соединенных Штатов Америки предоставляет еще 1 миллиард долларов, а в переговорах с Международным валютным фондом речь идет о суммах от 3 до 5 миллиардов долларов до конца этого года. То есть это несоизмеримые объемы, как минимум в три раза меньше и по сравнению с тем, которые Украина могла бы получить. А с другой стороны, тоже правда, что Соединенные Штаты Америки Америки говорили и раньше высказывались в публичной плоскости высокого ранга политики о том, что деньги, которые они предоставляют по этой программе гарантии, они идут в привязке к наличию программы с международным валютным фондом. И если вы помните, первые, первая часть, вот этот 1 миллиард долларов от правительства штатов был получен как раз после того, когда была подписана программа с МВФ, вот это Extended Fund Facility, которая сейчас работает. В принципе, это может быть воспринято как сигнал того, что Соединенные Штаты Америки продолжают верить в то, что программа сотрудничества с Международным валютным фондом будет продолжена. И Почему? это означает, что самый крупный акционер Международного валютного фонда в лице Вашингтона, который имеет 16,7% голосов, так называемую voting power, да, власть голосования на совете директоров, э, скорее всего, э, будут, я бы сказал, так мягко настроены или дружески настроены по решению по поводу насчет решения по поводу э, украины и если будут настроены позитивно соединенные штаты америки я бы не исключил что и другие э, члены совета директоров скажем от европейского союза или от японии будут выражать приблизительно такую же может быть не такую мягкую но все-таки дружескую э, позицию по голосованию украинского вопроса что в общем-то наталкивает на мысль опять-таки по поводу реструктуризации долга, что Кабинет Министров играет карту давления на наших кредиторов и тогда это как бы обычная игра, которая идет на финансовом рынке. Все находятся под временным давлением и Кабинет Министров решил давить на кредиторов таким образом, что вполне в пределах допустимых приемов, которые могут быть на финансовом рынке. Даже вам Вам спасибо. А зачем нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був виконавчий директор фонду «Блейзера» в Україні Олег Устенко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.